Здравствуйте, друзья. Я расскажу вам, что меня бесит. Бесит меня больше всего, когда мой собеседник при нашем общении, он не смотрит на меня. Он смотрит во все части комнаты, он смотрит на свой телефон, он смотрит на свои ногти. А особенно, когда ты рассказываешь что-то другу, что-то очень для тебя важное, что-то ты ему говоришь, слушай, меня родители, ну уже так запарились учебой, все, я бросаю универ, иду в армию. А он такой, угу, угу да. Угу. И ты говоришь, слушай, ты меня хоть слышишь? Он говорит, ну да, да, ты бросаешь армию, идешь в универ. И ты понимаешь, ну как, как, как можно так относиться к своему собеседнику, к своему другу? Это меня очень бесит. А еще бесит на работе. Да, я работаю, стук в двери. Открывается дверь, заходит парень моего возраста. И начинает говорить, здравствуйте, меня зовут Олег, я торговый представитель э, компании, э, компании, мы устанавливаем э, двери, нет, окна, окна. А я сижу, я понимаю, что он... Вот это его эконь, вот это, опять же, он смотрит не на меня, он смотрит по помещению, он смотрит, наверное, на мои окна. И он, он как будто вспоминает, как будто вот это эконь, оно ему прибавляет какого-то информацию, то есть он узнает, чем же он на самом деле занимается. Единственное, что мне помогает э, ну, его прогнать, не позволяет прогнать его, конечно либо сказать, парень, ну слушай, ну нет времени, мне приходится его слушать, потому что всего лишь там каких-то там 5-10 лет назад я работал на такой же должности и занимался тем же самым. И вот это я приходится, я прерываю всю работу, минут 5 проходит, я не 5, 5 это если бы он знал свой текст, а это проходит минут 20, я сижу вот так вот и слушаю вот это, э, чем же он э, занимается, э. И вот что меня бесит, вот это эконик. Хочется ему сказать, парень, ну выйди ты, ну подготовься, 30 минут, посиди, подыши, выучи слова, выучи весь текст. И тогда, возможно, я у тебя куплю эти твои окна, либо хотя бы закажу какую-то сетку, ну хоть что-нибудь. Форточку. Возможно, да, возможно, форточку. Но вы знаете, друзья, что больше всего э, сейчас меня так тронуло в том, что провел, проведя небольшой э, самоанализ благодаря тем урокам, которые я привел здесь. Ведь на первом уроке Костя сказал, что моя основная проблема – это то, что я смотрю в пол. То, что я не смотрю в аудиторию. На втором уроке Константин рассказал о том, что моя еще большая проблема в том, что я, когда, когда веду монолог, диалог, я очень много экаю. Я не знаю, о чем я буду говорить, и с помощью вот этого э, э, мне кажется, я делаю какую-то паузу незаметную для людей, но с помощью нее я какую-то нахожу уже слова. Что такого хорошего подобрать словосочетание? И теперь я понимаю, что на самом деле меня бесят вещи, которые находятся во мне самом. И это так очень-таки интересно. И поэтому я скажу такая третья вещь, которая меня бесит, очень бесит это то, что что-то меня может бесить. Ведь на самом деле я живу в прекрасном мире, у меня есть прекрасная работа, прекрасная семья. Каждое утро я просыпаюсь с мыслью о том, что сегодня мой день, что я относительно здоров, молод, у меня весь мир перед моими ногами. И каким-то пустякам я позволяю бесить меня. И как позже я понимаю, что эти пустяки это отражение меня самого. Вот такой вот самоанализ, ребят. Спасибо.